Заложница скуки. Она поддалась искушению. Я перестал себя слышать. В моей голове только ваш голос. У вас тонкий вкус. Я ведь вам не безразличен. И эти искушения загнали ее в ловушку. Увези меня отсюда, умоляю. Вся моя жизнь сплошь разочарование. Ты хоть понимаешь, как вредишь мне своими визитами? Нетленная история Эммы Бовари. Вы подлец! Очередная экранизация классического романа Гюстава Флобера. Мия Васиковская. Я вижу себя невинной пленницей. Эзра Миллер. Госпожа Бовари.